Всем здравствуйте! Сегодня буду записывать голосом, ладно. Так, сейчас к Эльмиру зайдем. Вы тоже знаете Эльмира, он типа из, ну как сказать, с Ютуба он Эльмир ТВ, с лайка я вообще не знаю, не помню уже, но я на него подписан. Дальше не знаю говорить, что. Сейчас зайдем к нему, посмотрим. Привет. Да, бубо.
Hey there, young adventurer. Can you spare a moment for an old man's dream? I've been strumming my guitar, dreaming of making it big in the music world. But alas, I'm scraping by like a lone leaf in a gusty storm. I heard rumblings about treasures hidden in the Nook bunker nearby. Maybe, just maybe, there's a glimmering diamond waiting for me there. Help me gather donations, and together we'll uncover the secrets of the bunker. What do you say, friend?